Комар выпил мою кровь, и я его жестко убил. Один из нас убийца комаров, другой из нас комар-дебил. Потом я пил морс 2 стакана и думал о том, что я мог бы родиться на окраине Абакана. И вот это вот было бы да. Потом я ушел из кухни с мыслью о городах, о том, что справедливость где-то в пизде, но и в снах. Потом приехала Алла в ожерелье из алых бусин. Бля, вот Алла умеет немало, а то и сисик я бурно пруся. Потом уехала Алла, и я остался один. Я нежно лежал, как коала, в мурашках, как апельсин. Потом я спустился в подпол, там у меня зиндан. Сидит там Андрюха Шомпол, бля, буду сам Шомпол, сам. Потом я дал Шомполу хавчик, водички и хмурого чек. И хули, что он заложник, он Кончита, но он человек. Потом я сходил на речку, окунулся и ёбнул пивка. Взорвал папироску с сечкой, летом жизнь пиздецова легка. Потом я лежал на спинке, глядя на в небе след. Бля, надо было присунуть инки и не слушать весь этот бред. Потом я пошел до дома, а солнце стекало за холм. И волшебная, что ли, истома гнездилась буквально во всем. Потом я зашел в магазик, цепануть себе чисто пожрать. Магазик наш держит тамазик, я ему бабки, он мне то, чем мне срать. Потом я пришел в освояси, включил под кастрюлей огонь. Бля, завтра уже 7-е, хуяси, дни летят шустро, как вонь. Потом я закинул пельменьки в кипящий водоворот. Что ж, завтра грохну Шомпола нахуй стенки. Бабки до 7-го. До 7-го, ёбаный рот. Та-ди.